Ты молчишь, что у тебя не только одна площадка. То есть мы на этой только что были, у тебя еще одна есть? Ну, здесь Что как тут у тебя стоит? Да, здесь вторая половина, как бы. Тут такие разного машина, сегменты. У нас еще есть как бы Ну, сзади кадики, смотрю, вот площадка. неплохие. Да, это грузовой, длинная база, 1.9 TDI, 2012 год. Вот. Это такие как бы дешевого плана машины. Как бы мы сделаем новые тюфы 1300, 1300. Я смотрю, у тебя тут и бусики вот неплохие. Немножко больше 1000. Да, такой вот транспортер 1.9 TDI. Ну, неплохой такой. Хороший. Скажи, пожалуйста, где вы находитесь? Город Фрайталь, Кессельсдорфер Straße Nummer 20. Леон автомобили. Леон автомобиля.